Друзья, всем привет, с вами на связи Ваговод. Сегодня решил обратиться с вами за помощью, так как не смог помочь своему подписчику, который, собственно, ко мне обратился за помощью. В чем проблема? Тоже Passat, годами немножко постарее, чем мой, появляется странный писк после того, как машина начинает движение. Да? После этого нужно машину заглушить, заводите еще раз, и писк проходит. К сожалению, я на своем опыте не понимаю, что это такое, не понимаю, откуда писк и почему он появляется. Проблема довольно редкая, да. Надеюсь, вы поможете этому человеку, какие-то догадки напишите, и самому мне очень интересно. Да, я думаю, вам на будущее эту проблему интересно будет решать. Видео самой проблемы я сейчас опубликую сразу же после этого видео. Всем спасибо за помощь.